Придумываю роли для людей, характер надеваю словно маску. Любой поэт, немного лицедей, любая мысль, озвученная сказка. Себя теряя в омуте игры, находятся спасительные строки и открывают новые миры. И чувств бурлящих океан глубокий. Любой поэт, пророк и программист, слов арсенал от мнимых к неизбежным, и смысловая вязь, впитавшись в лист, меняет взгляд людей, дает надежду. Любой поэт, как странник в мире грез, осмысленных, влекущих за собою, но встав на путь поэзии всерьез, поэт вдруг понимает, что он воин. Слов острие разит врагов щиты, пронзает суеты тугой завесу, как муза, гений чистой красоты. Поэт, быть может, хулиган повеса, кипит в крови небесная лазурь, неизбранность для творчества основа. И помните, в начале было слово. Друзья поэты, не пишите дурь.